Хей-хей-хей. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня, в этот замечательный вечер, буквально с самого его начала, потому что сейчас на часах, без 10:02, мы выезжаем в прекрасный старый город Рязань. А когда далеко, особенно когда далеко едешь, так всегда забавно такие цифры слышать. Типа прямо 685 километров. И ты такой, ёбаный в рот. Ты понимаешь, что это целый день на пути, грубо говоря. Все нормально? Ну что, едем дальше? Да, мчим навстречу новым. Гномом? Я сказал навстречу новым, а не придумал продолжение. Новым чего? Хотел сказать новым приключениям. Гномом? Можно поехать к гному. Ладно, я не против. Работать пришла. Вот тут грязно. Быстро почистить. Вот тут. Да не то, вот тут. Покажи мне еще раз. Покажи мне, сука, еще раз, где тереть надо. Все, молодец. Покажи мне еще, где тереть надо. Получишь свои гроши попозже. Понимаешь, что она пишет? И хотим передать привет всем жителям Земли. Вот, в Москве еще лучшая машина в мире после Жигулей, разумеется. Кто сказал? Кто? Ну, отправлю, у меня пацан есть. Ты все знаешь, что там. Всегда приезжают там черные номера, это вот этот ее салон, этот ее некоторая такая вот пыль времени, она просто вообще. Первый погибший на сегодняшнем мероприятии. Сергей, а у нас отбивки какие-нибудь праздники? Облизывается. Козлин, ты хоть немного поспал? Кто тебе приснился? Скажи мне, что ты так облизывался. Я не спал, я только присел. Я не успел заснуть. Не, мне тут понравилось. Именно по атмосфере. Атмосфера классная. Хоть организация так себе. Вот. Это парочку слов о данном мероприятии было. Вроде
полет. Ух! Завелась! Линкольн. Еще, блядь, бросать глазами. Мест нет, да? Торжественно вам сообщаю, что 2 августа 2020 года ровно в 20 часов 35 минут наша поездка была завершена. Почему у меня 28? Успешно. У тебя часы неправильные. Автомобиль цел, невредим. Все сделано, все определено. Я считаю, что все замечательно. Ура, товарищи! Ура!